Привет! Вы на канале независимого партнера компании Herbalife Nutrition. Меня зовут Сергей. В этом видео я отвечу на вопрос, сколько пить коктейлей в день. Вот таких или каких-то других. Ну, речь, конечно, о протеиновых коктейлях. Белки, да? Всем нужны белки. И сколько мы этих белков должны съедать в день. И нужно понимать, чтобы себе самому ответить на этот вопрос и не задавать его другим, какой коктейль, сколько там белка. Зачем вообще этот белок нужен? Какой, кстати, белок там в коктейле? И какая цель? Для чего вам это нужно? И отсюда мы уже будем исходить. А можно ли столько-то дней и сколько дней чисто на коктейлях существовать? Это тоже разберем. Начнем с первой части. Какое количество коктейлей в день? Я лично сам пью примерно 4-5, ну, плюс-минус, да, возможно 3, возможно 4 будет коктейля в день, добавляю себе в рацион. Но и коктейлю рознь, да, вы должны понимать, какой коктейль содержится, да, и в какое время это выпивается. Давайте по порядку. Мы берем средний коктейль. Конечно, я рассматриваю наш коктейль, сбалансированный коктейль Формула-1 компании Herbalife Nutrition. У вас, возможно, какой-то другой коктейль, если вы не пользуетесь нашим брендом, но суть от этого не меняется. Смотрим на банку. На банке написано, что написано на банке? Порции столько-то, столько-то белка. И здесь, конечно, на помощь бы пришел вам консультант, который понимает, сколько вам в сутки нужно белка, посчитает, исходя из ваших целей, и подскажет, нужно столько-то, столько-то тебе коктейлей пить. Вот мы увидели, да, что у нас есть цифра на банке. И исходя из количества не более 30 грамм белка, более смысла за раз нет употреблять, мы исходим из того, да, считаем в обратном порядке, знаем свою суточную норму, вычитаем, ну, не более, допустим, вы для себя решили, не более 20 грамм белка буду делать, это хорошо будет, возможно. Большое количество белка, возможно, не будет комфортным для усвоения. Все индивидуально, все организмы разные. И вы вычитаете идете от обратного, вычитаете примерное количество в порции. Вот, к примеру, вам нужно в сутки, например, 80 грамм белка. Как эта цифра получается, здесь мы разбирать не будем. К примеру, 80 грамм белка. В коктейле у вас написано на банке в порции 10-11 грамм белка. Если добавите молоко, оно, конечно, увеличится до определенного количества. Там об этом тоже должно быть сказано. Потом вы эти 80 вычитаете, получившийся, например, 15 грамм белка. Да? Смотрите, сколько у вас остается грамм белка вообще в суточное потребление. Прикидывайте, сколько у вас в вашем дневном рационе вообще будет приемов пищи. Ну, не обязательно коктейли, да, Herbalife, а вообще еда, обед, там, перекусы. Какие перекусы? Примерно учитывайте, да, это количество. Ну, допустим, в обед в среднем человек съедает 25 грамм белка. Там у него может быть и в гарнире белок, и что-то как основное блюдо, мясное, там, рыбное, яйца и так далее. Бобовые, может. И вычитаем, опять же, идем в обратную сторону, да, вычитаем и это количество белка. Ну, допустим, остается у нас 40. И вот теперь отвечайте себе на вопрос, а можно еще один коктейль выпить, если у меня еще в дефиците 40 осталось? Ну, конечно. То есть уже у нас 2 коктейля в день. Да? Надеюсь, понимаете суть вопроса. Вот, посчитали. Вычли еще 10 или 15 грамм белка из коктейлей. А если вы добавите Формула-3 в Формула-1, ну, протеиновую смесь, или восстановление силы, спортивный коктейль, добавите туда. Там тоже на банке порции написаны. Или отдельно выпейте его. Конечно, вы из оставшейся и вычитаете это количество. И, допустим, у меня, да, мой расчет. Я утром выпил коктейль, на перекус выпил коктейль, потом после обеда выпил тренировочный коктейль, да, восстановление силы. И потом еще вечером могу выпить один коктейль, там, ну, и во все могу добавить еще белок в среднем. Для меня это комфортно.
И вы здесь также посмотрите своим расчетом, сколько у вас остается в дефиците. 2 коктейля смело каждый человек может себе делать хоть с белком, хоть без белка. Ну, конечно, с формулой 3 это лучший вариант. Даже 3 коктейля можете смело использовать, но смотря в какие часы вы это делаете. Не меняйте основной прием пищи обед на коктейль. Ну, есть исключения, конечно, но я не рекомендую, потому что обед это источник энергии на вторую часть дня. Мы должны понимать. И он должен содержать сложные углеводы. Обо всем об этом вам должен рассказать консультант. Если у вас нету консультанта и много вопросов, и продукта нету, пишите, у меня есть все контакты в описании под этим видео, разберемся. Переходим ко второй части вопроса. Сколько можно пить коктейль дней без основного приема пищи? То есть мы не едим никакие другие продукты, мы пьем только протеиновые коктейли. Нужно исходить из целей и ситуации в данный момент. Если вы, допустим, на какой-то реабилитации там, или у вас строгая диета ограничительная, вам само собой, конечно, какие-то продукты, блюда не рекомендуются. Вам об этом врач должен сказать, если он, как правило, ставит ограничения. Самому себе не надо ставить ограничения, если вы не проконсультировались у доктора. Не нужно себе выдумывать диагнозы и разные ситуации прогнозировать. Особенно у нас любят люди загоняться и думать о том, чего нет, да, основываясь на каких-то ощущениях. Нельзя так делать. Нужно сходить, провериться, пообщаться с доктором и уже отсюда исходить. Если человек просто худеет, например, у него такая цель быстро похудеть, конечно, мы здесь создаем жесткий дефицит калорий, но вы имейте в виду, вы можете, допустим, 2-3 дня, максимум 5, допустим, дней продержаться на этом, но потом 100% у вас будет срыв, 100% организму нужна энергия, ему нужно будет восстановиться, либо вы будете себя очень некомфортно чувствовать, потому что нужны и белки, и жиры, и углеводы, да, и достаточно жидкости, клетчатку, и все остальные микроэлементы, которые нужны каждый день. Лучше поступить по-другому, лучше обратиться к консультанту, да, в самом лучшем случае, пообщаться и обговорить цели. И, возможно, вот эти программы краткосрочные использовать. Но я так не работаю. Я четко расписываю питание, в котором обязательным приемом пищи есть обед, полноценный обед. Дальше уже по ситуации, исходя из образа жизни человека, его режима, в принципе, питания, и цели. Здесь это основа. Все упирается в цели. Если человек не худеет, а набирает, наоборот, мышечную массу, у него по-другому идет процесс. И количество белка, и количество коктейлей, и качество коктейля, оно разное. Да? В коктейль же можно не только белок добавить, формула-3, а можно другие ингредиенты добавить, дополнение, скажем так. Не будем об этом, потому что, возможно, кто-то примет как совет и будет добавлять, например, банан во все эти коктейли, если сейчас об этом я скажу. Не надо так делать. Надеюсь, в этом вопросе у вас не будет вопросов, тавтология, да, но если у кого-то есть вопросы, не стесняйтесь, пишите мне в комментариях, обязательно об этом поговорим. Посмотрите другие видео по коктейлям, в принципе, какие есть, как их готовить. Возможно, у вас вопрос по другим каким-то продуктам. Есть плейлист у меня на канале, так и называется продукция Herbalife Nutrition. Переходите, смотрите, изучайте. Увидимся в следующих видео. Пока.